не покупают никакой еды. Все экономят, вынуждены деньги. Холера косит стройные ряды, но люди вновь смыкаются в шеренги. Закрыт Кавказ, горит Аэрофлот, и в Астрахани лихо жгут арбузы, но от станка рабочий не уйдет, и крепнут все равно здоровье узы. Убытки терпит целая страна, но вера есть, все зиждется на вере. Объявлена смертельная война одной несчастной бедненькой холере. На трудовую вахту встал народ для битвы с новоявленной порчей, но пасаран холера не пройдет, холеры нет, и все, и бал окончен. Я погадал вчера на даму Трев, назвав ее для юмора холерой, и понял я, холера — это блеф. Она теперь мне кажется химерой, во мне теперь прибавилось ума. Себя я ощущаю Гулливером, и понял я, холера не чума. У каждого всегда своя холера, уверен я, холере скоро тлеть. А ну, казал из тысячи орудий, вперед, холерой могут заболеть. Холерики — несдержанные люди.